Костереве зажгли вечный огонь. Событие стало частью всероссийской акции «Храним огонь Победы», которую реализует ПАО «Газпром» при поддержке «Единой России» в честь 80-летия Великой Победы. Обелиск Победы в Костереве, возведенный в 1965 году, увековечил память о 340 местных жителях, не вернувшихся с фронтов Великой Отечественной войны. В рамках газификации мемориала специалисты проложили 130 метров газопровода и установили необходимое оборудование для обеспечения работы вечного огня. И мы, народ победителей, мы чтим память героев, которые отстояли нашу свободу нашей Родины. И вот этот огонь, он как символ нашей памяти. Я настолько действительно рада, что сегодня именно в городе Костереве мы присутствуем на этой акции, где вот этот вечный огонь, огонь памяти зажжется сегодня на этой площади. Для церемонии была специально доставлена частица пламени из Владимира. Честь зажечь вечный огонь была предоставлена лучшим учащимся школ Костерева, что символизирует преемственность поколений и уважение к памяти героев, отдавших свои жизни за свободу и мирное небо над головой. Спикер областного парламента вручила ветерану Великой Отечественной войны Анатолию Гаврилову знак и удостоверение почетного гражданина Владимирской области. Награждение прошло в новой модульной библиотеке в Петушках. В прошлом году Анатолию Васильевичу исполнилось 100 лет. Он был удостоен 6 боевых орденов. В 18 лет его призвали в ряды Красной армии. В мае 45-го его отправили на Дальний Восток, где он участвовал в боях с японскими войсками. Свой боевой путь он завершил в Порт-Артуре. Я командовал всю войну, окончил Владимирское пехотное училище, связано с Владимирской землей, проходил маршем. Мне дорого, что я проходил маршем по своему любимому городу Владимиру. После окончания войны Анатолий Гаврилов занимал должность руководителя следственного подразделения в Петушинском отделе внутренних дел. Дослужился до звания полковника милиции. Несмотря на свой возраст, ветеран активно встречается с молодежью и вносит свой вклад в патриотическое воспитание. Он не только участник Великой Отечественной войны, он очень творческий человек, художник, автор нескольких книг. Он, знаете, большой, наверное, лектор, я бы так сказала. Он общается до сих пор, свои 100 лет, общается с молодежью, передает он свой опыт, рассказывает о себе. Решение присвоить Анатолию Гаврилову звание «Почетный гражданин Владимирской области» было принято на февральском заседании Законодательного собрания региона. Надежда Архипова, 6 канал.